Мне очень понравилась эта клавиатура, но рекомендовать я ее никому не буду. Даже несмотря на то, что у клавиатуры очень хорошая комплектация. Цельный алюминиевый корпус в приятном лавандовом цвете, отличное качество кейкапов и топовое строение, при котором плата изолирована от корпуса, что исключает посторонний гул, и внушительный аккумулятор на 6000 мАч. Но я бы ее не рекомендовал по двум причинам. В стоке стабилизаторы хоть и смазаны, но болтаются в пазах и неприятно звенят. Благо есть сменные стабилизаторы, которые лучше, но это обязывает пользователя заняться моддингом клавиатуры, и далеко не все хотят этим заниматься. Второе, это, пожалуй, самая тупая реализация выключателя, что я видел, при которой необходимо постоянно снимать клавишу Caps Lock, чтобы включить или выключить клавиатуру. Клавиатура классная, но лучше бы она оставалась проводной, как ее предыдущая версия.